В общем, пока мы вернулись на дачу, и пока у меня есть немножечко свободного времени, покажу вам кусочек моей обители, в которой я раньше существовала, когда мне было лет 12-13. Когда я была маленькая, у меня была супер большая затея о том, чтобы обладать домиком на дереве, но домика на дереве у нас не было, как и дерево, собственно, но был домик на бане, который я решила оккупировать. Раньше это была кладовка для хранения ненужных вещей и стройматериалов, но я, маленькая и амбициозная, решила оккупировать это пространство. И сейчас я вам проведу небольшую экскурсию о том, что у меня было в этом домике, и о том, что в нем сейчас осталось. В общем, это у нас была такая импровизированная дверь, а это импровизированный замок. Этот замок приколачивала уже я, и тут у нас открывается такая история. Здесь уже, конечно же, срач, но когда-то здесь было очень чисто и выстеленные половицы. Единственное окно, которое открывалось, вот это вот. Сейчас я уже навряд ли смогу его полноценно открыть. Вот так вот, разве что. На этом, пожалуй, все. Это был мой любимый детский батут, конечно же, а это были вешалки для моей одежды, чтобы я заходила и сразу же снимала всякие куртки и присаживалась на софу. На софе, как вы можете наблюдать, сейчас все еще лежат матрасы и подушки, на которых я когда-то спала, когда мне было лет 12. Это было очень классное место для ночлежки, и более того, отсюда открывался изумительный вид. Вид все еще на месте, но уже грязные окна. А вот и мой брательник. Помимо того, что здесь когда-то было чисто, здесь лежали ковры, понятно. И вот эта вот полочка, это и тоже я ее прикручивала. И здесь у меня стояли мои книги. Если сесть на софу, у нас открывался вот такой вот изумительный вид. Помимо вида, у меня тут стояло и зеркало. Конечно же, я была как принцесса. И, вероятнее всего, здесь я складировала свою косметику из журналов Winx, как на полочке. На данный момент времени это место, как вы могли понять, используется как кладовка, во-первых. А во-вторых, на данный момент времени я уже выросла из этого дома. И я здесь не могу встать в полный рост. Но тем не менее, я все еще помню те моменты, как я оставалась здесь ночевать. Я ночевала, по-моему, здесь всего раза 2 или 3. Я боялась темноты, мне было здесь, честно, страшно. Но в памяти это осталось как охеренный экспириенс. Вот такой вот изумительный импровизированный домик, в котором я проводила дни своего лета. И вот такой вот отсюда. Я очень сильно люблю этот вид, честно. Я очень сильно люблю потрясающие облака, которые были доступны моему взору, пока я была на этой крыше. И кусочек дома, собственно. Балдеж.